Всем привет, дорогие друзья! Вот он у меня в руках, новейший Canon RF 200-800 f6.3 f9. Этот объектив был очень долгожданным для многих, и я не исключение. И на этом канале я неоднократно в своих видео рассказывал о том, что мне нужна вот такая вот универсальная длиннофокусная зум-линза. Для чего лично мне нужен объектив с такими большими фокусными расстояниями? Ну, конечно же, съемка дикой природы. При этом я не очень часто снимаю птиц, но я знаю, что большинство из тех, кто приобретают такие объективы, часто делают это именно для съемки птиц. И при этом птицы бывают очень небольших размеров, и тут как раз-таки 800 мм очень даже пригодится. И, собственно, эта линза — ответ компаниям Sony и Nikon на их 200-600 и их 180-600 f6.3. Дело в том, что если вы установите на те объективы телеконвертер 1.4, вы получите 840 мм фокусного расстояния и диафрагму f9. А здесь у нас, соответственно, та же самая f9 и фокусное расстояние не 840, а 800 мм. Но в данном случае вы получаете дополнительные преимущества. В частности, у вас остается фокусное расстояние 200 мм, потому что, поставив на 200-600 телеконвертер 1.4, фокусное расстояние у вас уже будет 280 минимальное на тех объективах. Также у вас нет дополнительной конструкции, которая со временем имеет свойство люфтить. Ну и, наверное, самое главное — это то, что когда вы устанавливаете телеконвертер, у вас снижается область фокусировки, то есть камера уже не может фокусироваться на объектах, которые находятся на краях кадра. И сегодня я хочу вам показать, на что этот объектив способен, посмотреть его, так сказать, предел возможностей. Также я буду использовать его в том числе и с телеконвертером 1.4. Посмотрим, как он работает с ним. И, конечно же, это не последнее видео об этом объективе у меня на канале, потому что я его буду использовать для съемок. И сегодня я в первую очередь уделю внимание его фотовозможностям. И это, наверное, достаточно странно, потому что я неоднократно говорил, что фото я практически не снимаю, а моя страсть — это видео. Но дело в том, что на видео в 4К там всего лишь 8 мегапикселей, то есть вы, в принципе, не сможете оценить возможности этого объектива, поэтому я установил его на камеру Canon R5C. У нас здесь 45 мегапикселей, то есть разрешение камеры не будет в данном случае ограничивающим фактором, и мы сможем посмотреть, какую детализацию, какую резкость выдает этот объектив на разных фокусных расстояниях. Так что, если вы попали на это видео случайно, рекомендую подписаться. Ну а в ближайшее время также у меня выйдет обзор на вот этот вот объектив. Это новенький Canon RF 24-105 f2.8. Это действительно очень крутое стекло. Ну вот прям такое стекло, которое должно быть в арсенале любого видеографа. И, на мой взгляд, это настолько универсальное стекло, что вы можете иметь полнокадровую камеру и только один этот объектив, и вы можете снимать с ним все, что угодно. Так что давайте, ребят, подписывайтесь, будет интересно. И теперь давайте поговорим о фокусных расстояниях, почему так важно большое фокусное расстояние именно при съемке видео. Смотрите, дело в том, что если вы снимаете какой-то объект на фото, то вполне возможно вам хватит 600 мм, потому что когда вы придете домой, возьмете фотографию, которая снята, к примеру, на камеру 45 мегапикселей, вы сделаете кроп даже в 2 раза, и при этом у вас останется запас по разрешению. Но дело в том, что современные камеры пока не умеют снимать 8К видео 120 кадров в секунду. 120 кадров в секунду очень важно для съемки дикой природы, потому что события там происходят настолько быстро, что, снимая их в 30 или в 60 кадров, ну, вы просто не успеете их разглядеть. Поэтому самые классные футажи снимаются в 120 кадров в секунду. Так вот, современные камеры пока что могут делать 4К 120 кадров в секунду. И если, конечно, вы не снимаете на камеры типа Redmi Raptor, которые валят 8К 120, то вы вынуждены с этим мириться. И вопрос в том, что когда у вас картинка 4К, а 4К это примерно 8 мегапикселей всего лишь, то, конечно же, кропнуть вы уже здесь ничего не можете. Поэтому, когда вы снимаете видео, вам нужно изначально снять уже максимально близко к объекту. И вам нужно к этому объекту максимально близко подходить ножками. Ну а потом еще и использовать длиннофокусную оптику, самую длиннофокусную, которая у вас есть, чтобы, например, подснять детали. Потому что возможностей кропнуть на посте, обрезать что-то, отмасштабировать, приблизить у вас уже не будет. Поэтому для видео дополнительный запас по фокусному расстоянию лишним не будет никогда. Теперь давайте расскажу о конструкции этого объектива. Смотрите, я снял 3 видеошотс, где взвесил его,
взвесил его с разными камерами, померил его рулеточкой. Я в описании вот здесь вот оставлю ссылки на 3 этих видеоролика. Они все по минуте, и там все наглядно, максимально подробно показано. На этом останавливаться я не буду. Вес этого объектива около 2 килограммов. При этом он выглядит достаточно громоздким и таким достаточно пластиковым. Дело в том, что этот объектив, вот когда ты смотришь на него, он кажется гораздо тяжелее, чем есть на самом деле. Этот объектив не относится к L-серии, но при этом у него есть погодозащищенность, то есть он не боится у нас дождика, да, не боится пыли. И также он покрашен белой краской, но сама Canon говорит, что это обычная краска, потому что есть у них краска, которая используется на L-объективах, которая не допускает перегрева вашей линзы. То есть все здесь сделано по-простому. И также здесь всего 2 переключателя. Первый переключатель отвечает за фокусировку, а также за возможность использования кольца фокусировки для выбора каких-то других параметров. И всего лишь 1 переключатель стабилизатора. Сразу хочу сказать, что стабилизатор здесь очень крутой. Очень крутой — это когда вы можете поставить сюда телеконвертер 1.4, то есть получить фокусное расстояние 1100 мм, и при этом вы можете снимать с рук. Напомню, что на более дорогих объективах, более премиальных объективах вы можете выбирать режим работы стабилизатора. Как правило, их 3 штуки. Первый режим — это вот стандартный, да, обычный. Второй режим для панорамирования. А третий режим — это когда стабилизатор у вас выключен и включается только когда вы нажимаете кнопку фокусировки и замера экспозиции. Ну, то есть, по факту, это первый режим, который большую часть времени не работает. Я вам часто говорил, что, на самом деле, современные объективы с их кучей датчиков и сенсоров прекрасно понимают, когда у вас идет панорамирование, поэтому могут спокойно переключать эти режимы автоматически, что, собственно, происходит и здесь. И стабилизатор здесь работает прекрасно. И дабы вы могли в этом убедиться, я вам уже продемонстрировал фотографии попугайчиков, которые на максимальном фокусном с телеконвертером сняты на выдержке 1/125, по-моему, там секунда, 1/200 секунды. То есть это очень длинная выдержка для такого фокусного расстояния, и, как вы видите, у нас нет никакого смаза. Также, как и на других объективах Canon, в телевиках здесь есть специальное кольцо, с помощью которого вы можете задавать жесткость выдвижения вот этого тубуса, да, то есть вы, грубо говоря, можете сделать так, чтобы он ходил либо легко, либо туго. Ну и, соответственно, он не выпадает в любом из положений. То есть даже когда у вас стоит самое легкое усилие, либо самое тяжелое усилие, вы видите, что у вас не выпадает. Ребят, небольшое напоминание. Если вы живете в Европе, в странах Евросоюза, то можете покупать видеооборудование у меня лично. Где посмотреть все, что есть в продаже? В моей телеграм-группе. Ссылочка будет в описании. Так что заходите, смотрите, присоединяйтесь. Всех буду рад видеть. И там будет все больше и больше оборудования появляться. Так что не пропустите свой гаджет мечты. По опыту использования этого объектива вы видите, что этот объектив достаточно толстый. Причем он толстый даже в районе байонета. Почему он такой толстый, непонятно. Дело в том, что если вы посмотрите схему этого объектива, то увидите, что линзы, во всяком случае, в этой части достаточно маленькие. Поэтому почему здесь у нас вот такой вот бочонок, я не очень понимаю. Далее, по сравнению с другими объективами Canon, L-серии, более дорогими объективами, здесь очень длинный ход кольца трансфокатора. Если вы снимаете, например, на Canon RF 100-500 или, например, на старый 100-400 или, например, вот на новый объектив 24 на 105 2.8, то вы можете пройти весь диапазон фокусных за 2 оборота. Здесь для того, чтобы пройти весь этот диапазон, вам приходится сделать, в лучшем случае 3, а вот мне иногда приходится сделать и 4 движения рукой. И вкупе с тем, что сам ход этого трансфокаторного кольца достаточно тугой, а также, что диаметр его очень большой, у вас при съемке очень сильно начинает напрягаться предплечье. Оно у вас просто начинает болеть, потому что вот даже я сейчас несколько минут его покрутил, и уже вот здесь вот чувствуется такая усталость, напряжение мышц. Также, на мой взгляд, здесь не очень удачное расположение фокусировочного кольца. Дело в том, что, посмотрите, вот кольцо фокуса, вот кольцо трансфокатора. Дело в том, что если вы работаете трансфокатором, для того, чтобы вам покрутить кольцо фокуса, мне его вот так вот, например, приходится крутить, да, вот так вот, мизинчиком снизу. При этом еще сжимаю вот эту кнопку
для того, чтобы блокировать наш автофокус. И вот на том месте, где бы у нас идеально было бы расположено фокусировочное кольцо, да, то есть под кольцом трансфокатора, здесь как раз-таки то самое колечко, которое отвечает за жесткость хода вот этого тубуса. Также на этом объективе на переднем стекле нету напыления, которое бы отталкивало воду, ну или вообще, в принципе, какую-то грязь. Дело в том, что когда, например, я снимал возле моря, даже с учетом того, что я снимал с блендой, понятное дело, что какие-то маленькие капельки, да, летят на переднюю линзу. И давно я с таким трудом не очищал переднюю линзу, потому что даже обычные капельки воды убираются достаточно сложно. Поэтому здесь вам нужно обязательно использовать защитный фильтр. Диаметр здесь 95 мм. Что касается бленды, ну, сейчас Canon делает такие бленды на многие объективы, я имею в виду из похожего пластика с аналогичным фиксатором. И бленда снимается и устанавливается здесь достаточно легко и просто. Но при этом ставить, как некоторые любят, ваш объектив на землю, на эту бленду, я бы не стал, потому что она для этого достаточно хлипковата. Ну и любители использовать объективы с внутренним зумированием скажут, что если вы устанавливаете этот объектив на вот такие вот головы, то у вас нарушается баланс. Честно говоря, этот объектив достаточно легкий, чтобы вы прям испытывали от этого какой-то прям большой дискомфорт. Я думаю, что если вы действительно снимаете с такими головами, то вряд ли вы будете использовать зум-объектив. Скорее всего, вы возьмете себе какой-нибудь фикс на 600 или на 800 миллиметров. В целом, каких-то проблем с оперированием этим объективом я не ощутил, но если у вас маленькие руки, то избыточная толщина может стать проблемой. Ну и теперь давайте поговорим о главном, о самом главном для любого объектива. Это, конечно же, качество изображения. Во-первых, что я вам должен сказать? В описании вы можете скачать RAW-фото вот этих всех фотографий, которые вы видите, которые я вам показываю в сегодняшнем обзоре. И также, поскольку этот объектив еще не добавлен в Lightroom, поэтому нет профиля, который бы исправлял дисторсию и виньетку, поэтому на вот этих кадрах, которые я вам показываю в этом видео, дисторсия и виньетка не исправлялась. Вот она такая, какая есть в RAW, что называется. И как вы могли заметить в этом видео, когда я вам демонстрирую фотографию, в углу экрана показывается исходная фотография, чтобы вы могли понять, насколько изображение было уже увеличено, было приближено, чтобы у вас было понимание о том, какая здесь детализация. И тут мы подходим к основному правилу фотографа, видеографа, кинематографиста, документалиста, кого угодно, который снимает дикую природу. Первое правило. Нужно подбираться к объекту вашей съемки максимально близко, максимально, насколько это возможно. Многие думают, что если они купят объектив 800 мм или 1200 мм, то они могут с километра снимать, все у них будет хорошо. Нет, на самом деле это не так. Я уже не говорю сейчас даже про атмосферные явления. Неважно, какой у вас объектив, 600 мм, 800 мм или 1200 мм. Ваша задача подползти, подойти, подплыть к снимаемому объекту на максимально близкое расстояние. То есть это не означает то, что если птичка от вас, например, на расстоянии 20 метров, то для того, чтобы снимать на 600 миллиметров, вам нужно подойти к ней на 10 метров, а если вы снимаете на 800 миллиметров, вы можете остановиться в 12 метрах от нее, да? Нет, вы в любом случае должны подойти на максимально близкое расстояние, то есть вот подойти на эти 10 метров. И просто объектив с большим фокусным расстоянием даст вам больше крупности, вы увидите больше деталей. Я на этот объектив преимущественно снимал, ну, как вы видели, птиц. И дело в том, что я поехал, специально выделил один день, поехал в сторону заповедника, ну, не заповедника, это природного парка, да, потому что примерно неделю назад я нашел вот такое вот высохшее русло реки. И сейчас это просто обычная грунтовая дорога. Я там повстречал козликов, моих любимых, да, которых вот я пытаюсь постоянно снять по-светлому. Дело в том, что всегда они мне попадаются, когда солнце уже село, и мне приходится снимать там на ISO 6000. Ну, соответственно, солнца уже нет цветов, да, никаких. То есть мне это не нравится. И вот я выделил целый день для того, чтобы снять их на вот этот новый объектив, потому что я хотел снять крупное животное, да, не птичку. Я потратил полдня, катаясь по всем этим дорогам. Никого.
просто никого. Знаете, всегда, когда вот нужно, никого не встретишь. И знаете, еще самое главное правило съемки дикой природы: никогда не оставляешь что-то на потом. Никогда не думаешь, что вот я сейчас увидел тут кого-то, сейчас я через 20 минут буду ехать обратно, я его сниму. Нет. Его уже не будет, и его не будет, может, здесь уже никогда, этого животного, это птицу, этого там аллигатора или еще кого-то, да, если это, конечно, не водопой. Вот увидел, снимай. Потому что большинство мест, где я видел каких-то диких животных, сколько бы я десятков раз там не ездил потом, я их никогда там не встречал. Даже если я их ждал, сидел в засаде. Нет, это так не работает. Поэтому видишь, снимай. Так что на птицах контент, снятый на этот объектив, точно не закончится. Я буду его использовать и дальше. И в частности уже более подробно рассказывать о моем опыте именно съемки видео. И самым крупным, если не считать фламинго, самым крупным птицей это была вот такая вот цапля. И я за ней ходил-бродил 40 минут. В итоге эта цапля прилетела на парковку и начала летать с одной машины на другую. Я так понимаю, что на парковке ей всегда есть чем полакомиться, поэтому часто вы можете встретить какое-то животное или птицу совсем не обязательно в дикой местности. Она может быть очень близко к вам. По качеству изображения нас, конечно же, в первую очередь интересует детализация и бокешка. Собственно, вы уже и так сложили какое-то представление по тем фотографиям, которые я вам показываю. И сейчас на своих экранах вы видите шаг изменения диафрагмы в зависимости от фокусного расстояния. И вы видите, что на 600 мм этот объектив темнее, чем f6.3. Диапазон фокусных расстояний вы можете оценить прямо сейчас. И пейзажи на этот объектив получаются прикольно. Опять же, если этот пейзаж влезает вам в 200 мм. Конечно, Canon RF 100-500 или тот же 100-400 гораздо лучше для этого подходят, потому что у них более широкий угол. Но эта линза позволяет вам снимать, что называется, обои рабочего стола. Вот такие вот классные фотографии закатного неба я снимал на протяжении 40 минут, 20 минут до заката и 20 минут после. Я ехал на машине, просто останавливался и в новой точке снимал, потому что очень красиво. Эти объективы показывают нам этот мир совершенно по-другому, то есть совершенно другое восприятие, и вот длиннофокусники — это вот моя страсть. Давайте теперь более подробно поговорим о детализации. На 200 мм, то есть на минимальном фокусном расстоянии, этот объектив очень резкий. Если вы посмотрите вот на такие кадры, например, вот на эту дорогу, то вы видите, что детализация здесь просто сумасшедшая, то есть никаких вопросов. И то же самое мы увидим, если будем смотреть на вот такие вот пейзажные фотографии, можно так сказать. Замечу, что сейчас я говорю о детализации на максимально открытой диафрагме, то есть 200 мм f6.3. Двигаемся дальше по фокусному расстоянию, и в диапазоне от 200 до 400 мм, плюс-минус, да, может там 420 мм, этот объектив также сохраняет отличную детализацию. Можете посмотреть на вот эти вот кадры с цаплей, и понятно, что с детализацией здесь на этом фокусном расстоянии нет никаких проблем. Дальше, по мере увеличения фокусного расстояния, детализация начинает падать. Вы можете посмотреть, как выглядит кадр, сделанный на 600 мм f8. И f8 это максимально открытая диафрагма на 600 мм. Мы опять же видим, что детализация очень хорошая. Просто посмотрите на вот этого фламинго. Вы видите, что он отлично детализирован, при этом он занимает лишь малую часть кадра. И далее в диапазоне от 600 до 800 мм детализация также немного снижается. Вы видите кадры, которые сделаны на, опять же, максимально открытой диафрагме f9. И если мы сравним эти кадры с кадрами, сделанными на диафрагме f11, то есть я закрыл на полстопа диафрагму, мы видим, что разница достаточно существенная. И это говорит нам о том, что если вы снимаете на фокусных расстояниях от 200 мм до 600 мм, то в принципе можете снимать на максимально открытой диафрагме. В большинстве случаев вам детализации хватит. Но если вы хотите работать в максимальном телеположении, то есть на 800 мм, я вам настоятельно рекомендую закрываться до f11. И ровно та же самая история происходит, если мы устанавливаем телеконвертер.
С телеконвертером этот объектив работает очень хорошо, ну, в частности, с телеконвертером 1.4. Я делал тесты и на 200 мм, то есть у нас получается 280 мм. Ну и, конечно же, для чего покупают телеконвертер? Для того, чтобы получать максимально большое фокусное расстояние. Здесь оно составляет 1120 мм. И установив телеконвертер на 1.4, наша диафрагма вместо f9 становится f13. И опять же, проведя несколько разных экспериментов, я пришел к выводу, что та детализация, которая меня устраивает, получается на f16. То есть я опять же закрываюсь на пол стопа. Конечно же, когда вы закрываетесь до f16, и у вас при этом достаточно пасмурный день, вот, например, как на этих кадрах, солнышка не было, то приходится повышать ISO. В особенности это касается съемки быстродвижущихся объектов, да, нам нужно замораживать движение. И если вы снимаете быстрых птиц, ну, выдержка, как правило, у меня 1/2500 получается. И, конечно же, при повышении ISO у нас начинает снижаться детализация. Но, как вы понимаете, все эти страдания по поводу большого ISO актуальны больше для фотографов, потому что когда ты снимаешь видео даже в 120 кадров в секунду, выдержка у тебя 1/120. И, конечно же, на выдержке 1/120, даже на диафрагме f16, даже если ты снимаешь на закате, у тебя ISO получается минимально. Поэтому, опять же, для меня, как для человека, который снимает видео, и этот объектив мне нужен именно для видеосъемки, то в этом плане для меня вообще никаких компромиссов нет. Также, что я заметил, когда мы переходим от фокусного расстояния примерно от 550 до 800, у нас становятся более видимыми всевозможные оптические артефакты изображения. Аберрация, гостинг, фринжинг, то есть все это видно. И опять же понятно, что это не объектив L-серии. Если подвести суммарный итог по детализации, то в диапазоне фокусных от 200 до 600 мм мы получаем сопоставимое качество с такими же объективами, а в диапазоне от 600 до 800 мм мы получаем сопоставимое качество при использовании тех же объективов с телеконвертером. И опять же, если вы хотите самостоятельно оценить качество изображения, напоминаю, что исходники в RAW лежат в описании. Можете скачать и покрутить. И несколько слов буквально о скорости фокусировки. Опять же, в какой-то степени это больше актуально для фотографов, потому что, когда вы снимаете видео, вам в первую очередь важна не скорость фокусировки, а постоянное удержание объекта в фокусе, да, для того, чтобы трекинг у вас был максимально плавный. И по скорости фокусировки я вам не смогу объективно ответить на этот вопрос, потому что у меня вот на этих тестах не было с чем сравнить. И более того, как я сказал, камера R5C это не R5. На камере R5 более быстрый, более продвинутый автофокус. Поэтому, если эта тема вам интересна, напишите в комментариях. Я сделаю тесты не на R5C, а, например, на той же R6 Mark II или на той же R3. И тогда уже мы сможем понимать, как работает автофокус в этом объективе на 100%. Что касается тех съемок, которые я делал, какого-то лага в автофокусе я не ощутил. То есть все было для меня достаточно комфортно. Но опять же, возможно, если я сравню с объективами, которые стоят $15 000, я, конечно же, увижу вот эту разницу. Поэтому, ребят, как обычно, все познается в сравнении. Нужно сравнивать с самым лучшим, что, я надеюсь, мы еще и сделаем. Итак, давайте подводить итоги. Во-первых, съемка на вот такие фокусные расстояния – это очень увлекательно, это очень азартно. Это, охота в чистом виде, да, но без убийств, без насилия. И дело в том, что когда я дал этот объектив Кате, Катя в жизни никогда не снимала на таких фокусных расстояниях. Несмотря на то, что она достаточно хрупкая, я имею в виду Катя, миниатюрная, и этот объектив ей, откровенно большеват, она снимала все с рук, но ее было просто не оттащить от этого занятия, потому что это очень увлекательно. Это вообще идеальный, для меня идеальный релакс. Что касается сравнения качества изображения с объективами конкурентов, это в первую очередь Sony 200 на 600 и Nikon 180 на 600.
нужно сравнивать в абсолютно одинаковых условиях. И у моего друга есть Sony 200/600, но у него Sony A7S III. У нее сенсор всего лишь 12 мегапикселей, поэтому при всем желании я не смогу их сравнить, потому что это сравнение будет необъективным. Да? Тут у нас 45 мегапикселей, а там 12. Ну и как вы могли заметить, я сказал об этом в самом начале, этот обзор был по фотовозможностям этого объектива. Но дело в том, что когда ты снимаешь видео, 4К, 120 кадров в секунду, спорт какой-нибудь, да, или дикую природу, что угодно, то 4К это 8 мегапикселей. Поэтому на видео разницу по детализации между 200 мм, 400, 600, 800 вы не заметите вообще. Подписывайтесь на канал, если попали на это видео случайно. Всем пока, до новых встреч.